4 октября. Сегодня мы на трассе. В лес не пошли, на болото, да и смысла нет. Продают клюкву 500 рублей. Ведерко брусники что-то нету. Вот лисички есть. Кто-то приносит. Вот. 150 пакет. Сколько? 150? Да, 150. Ну, Ванька вот он сказал, говорит, это Вот. 50 рублей. Вот Ваня тут продает. Продаем. Вот такая информация на сегодняшний день. Ну все, уже зима наступает. Брусники уже нету ведь. Были, сегодня продал. Катя Манина продала за 600. Ну вот, продают бруснику еще 12 где-то литров. берут. Нижний Новгород. А грибов других больше пока нет. В основном клюква. Ну, в общем, на сегодняшний день такая информация. Подъезжайте. Трасса Киров-Советск, деревня Пунгино. Вот такие цены у нас.